Вот один из способов отштукатуривания откосов цементной штукатурки. У нас имеется вот такой вот проем. Он будет без двери. У нас уже готово две плоскости. И установлен один маячок, который будет упором. Вторым упором будет готовая плоскость. С помощью металлического уголка будем формировать этот откос. Наносим с излишком цементную смесь. С помощью угольника по стене и маяку стягиваем все лишнее. Формируем плоскость откоса. И последнее действие: срезаем лишний раствор с помощью шпателя по плоскости стены, формируя угол.